Там с той стороны находится флаг, вот их не висит, ну они не просто так повесили ВДВ, там ну, не могу разглядеть, какой там именно ВДВ их не. То есть и РФ, регулярная армия тоже тут, ну, видно, как стреляют по нам. То есть если там стреляют, например, всякие так называемые шахтеры, да, то они как-то так облаживают вокруг позиции, а эти ложат именно прицельно. Ну и бывало такое, что на 200 метров подходили к нам, нам пришлось э, принимать э, стрелковый бой. Ну подавили их огнем и они так раз отходили. Ну были такие пару случаев, когда вот они подходили. Ну а потом поняли, наверное, ну это мое мнение, что ну, бесполезно сюда близко подойти, потому что у нас э, на всех постах расставлены грамотно люди, грамотные позиции. То есть ну близко к нам уже не подойдешь. Это поначалу мы там начали. Там, пока мы пришли знакомиться с позициями. А сейчас уже полностью обосновались, и, то есть, ну, уже взяли инициативу в свои руки, и, то есть, как мы у себя дома. Можно увидеть. Флаг ВДВшный висит. Да. А Сколько Та... близко? Да близко. Ну, тут не близко, вон где гора. Там у них плак СССР виси. получается, они каждые 4 утра катались за, до своих постов, ну, по посадке, вот так, за посадкой там дорога, и все обратно. Но ну, я взял ПК, УРПК, РПК, накрутил, накрутил ПБС, выбежал за, за колючую проволоку, ну, и пострелял по машине. И все. От, ставиш на підохранительний огонь і працюєш. Це вже заряджений. Ну, Ходять, ДРГ в основному виходить. Або розвідка. Так, щоб обдивитися, роздивитися, що в нас є, яке в нас колічество тут. А ДРГ щоб знешкодити нас. У них не виходить. Жива сила в основному по посадці, в нас гуляє. То, коли відрабуємо, все. И... Okay. они okay. не особо so, хотят so, so? больше гулять. Ну, я... Тут по мы будем тоже красавцами. Well, yeah.